Всем приветики! Вы на канале Алис и ее друзья. Сегодня я буду снимать часть первую вот этой вот игры. Мы садимся. Это самолет лагерь 2. Нет, не 2, 1. Вот. Мы будем ждать. И мы всей семьей поедем в Болгарию. У меня фамилия Па. Не успеем. О, успели. Пока что падаем. Бу-бум-бу-бум. Вон сзади самолет. Бычок — это мой питомец. Он тоже всем говорит всем привет. Он очень рад, когда... Он очень любит, когда вы ставите лайки, подписывайтесь на канал. Он тоже весь такой красненький. На него можно нажать, и вы подпишитесь. Он как кнопочка подписаться. Ну что ж, а мы пока что летим. Мы уже находимся в кабинке. Кстати, моего бычка... 13. Его зовут Мимби. Мимпи. Не знаю, почему я решила его так назвать. Мимпи. Мой бычок Мимпи. Ну что ж, бычок Мимпи. Всем привет. Это ваш... ваш капитан. Мы пожаловать на борт. У нас фунтов. На урок. Или самолет. Ладно, я не буду стесняться исследовать самолета. Зырим. Ой, что-то лень. Мимпи, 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 мимпи. Кстати, вообще мимпи должны были и в багаж посадить, как бы, ну, животных живых. Багаж садить. Но ему вроде разрешили. Ему разрешили посидеть со мной на плече, как обычно, да, Мимпи? Мы летим. Тряска. А мне вообще тупо по барабану. Фамилия Па, это моя семья. Кстати, у него тоже фамилия Па, у Мимпи. Ну, когда мы жрать будем? Я жрать хочу. Жрать хочу. Ура! Жрачка! Дайте мне, спасибо. Ням, ням. Вкуснятина. А можно еще, пожалуйста? Поехали вместе. Что ты говоришь? Я не очень хорошо себя чувствую. Что тобой не так? Находим. Это не он, это не он. Но тут багажники все проверять надо. Блин. Если мы найдем твою сумку среди 1000 вот этих вот шкафчиков. Интересно знать. Она сама себе нашла. Молодца. Наверное, знала, где она лежит. Пипи-пири, пипири, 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 пипири. Ну, это скучно. Я тут дрыхну уже. Ночь наступила, вон поближе к окошку хочу сесть.
темно. А мы до сих пор летим. Ой-ой! Матери Божьи! Что случилось? Мама, кто вырубил свет? Я не хочу убирать. Ребята, смотрите, что это на праве. Ой-ой, что это за монстр? Матери Божьей. Это змеи! Не хочу убирать, нет! Пожалуйста! Змеи, не трогайте меня, пожалуйста. Я не хочу убирать. Туалет, хочу в туалет писать. Ура, тубзик открыт. Фу, меня немножко поранили змеи, они меня за попу укусили. Ай, фух. Так вот, почему-то я сесть не могу. Ай, ладно, стоя, хожу в туалет. Она, некоторые еще не нашли. О, боже, напишут ребята, там открытый туалет, супер. Даже не знаю, что мы делать будем. Ура, змейки ушли. Ух, мы выбрались из туалета. И мы живы. Ура! Так, где моя местечко? Вот мое место. Ой-ой, что такое? Маски? Что? Проблема с кислородом? Ой-ой. Матери Божьи. Мы сейчас все задохнемся. Мне масочку, пожалуйста. Мне. Фу, я не умру. Какие-то странные звуки. Офигеть. Да уж и правда офигительно. Ё-моё! Вот, блин, на мне минус, спасайте меня, пожалуйста. Спасите. Спасите. Боже. Спаси меня! Я не хочу умирать. Я не хочу умирать, спаси меня, пожалуйста. Тетка, давай помогай мне, пожалуйста. Разрежь правильный робот, я не хочу взрываться. Пожалуйста, разрежь. Давай красный, перерезай кабель. Фух, меня эта мина чуть не убила. Мы это сделали, ура! Мне интересно знать, а как там поживают наши водители, которые самолет ведут? Надо проверить. А у них нафиг двери закрыта. Может, ножницами можно перерезать замок. Может, надо вылететь с парашютом вот так вот. Ю-ху! С парашютом. Ну и чё? И вот 3 часа мы так бродили. Туда-сюда, туда-сюда. Я не понимаю, что эта девка хочет, но мне кажется, нам нужно... Так, смотрите. Давненько мы не слышали о экипаже. Мы должны искать их и проверять, все ли в порядке. Как? Пойдемте искать. Ну, вот непонятно.
Может, вот так как-то или... Как вообще открыть эту дверь, по-вашему? Здесь молоток у кого-нибудь есть? Или мы в полицию позвоним? Опа. Что это? 7933. 7933. Странно. Вот идиот. Идиотина. Дебил какой-то. Как? Может, карточка от пароля на дверь? Или тубик? Но мы пройти не можем. Хья. Капитан. А можно эту дверь отправить, интересно? Ой, матери Божьи. Бегите сюда, здесь две тетки лежат. Вот блин. Нужно позвонить в полицию или что делать-то? Что это? Это фуки. Блин, ну что делать-то? Еще у меня двух теток. Мы должны предупредить капитана. Быстро добирайтесь до комнаты капитана. Он заперт. Ой, блин. Что-то происходит внутри кабинета. Беде. Матери Божья. Сейчас даже страшненько стало. Как зайти-то? Здесь нужно код есть. Мы... Черт. Какие-то очень страшные звуки. Наверное, вот код. Я нашла ее. Я нашла код. Сейчас мы откроем дверь. Так. Ой-ой-ой. Блин, это кто такой? Это существо какое-то существо. Вы заплатите за то, что вы сделали. Я ничего не делал. Вы думаете, что вы... О май гад. О, Господи. Это невозможно. Это так? Мне сейчас пора умереть. Нет! Не пора умирать, не пора. Мне нельзя умирать. Ой, блин. Дымок какой-то. В загробной жизни? Увидимся в загробной жизни. Господи. Как мне выключить?
Капитан без сознания. Что делать? Самолет падает. Нам нужно найти кнопку автопилота. Как ее найти в такой суматохе-то, а? Блин! Нет, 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 нет. Да где же эта кнопка, блин? Я сейчас умру. А если быстрее найду эту кнопку? Здесь столько кнопок. Не найдешь автопилота. Я за 3 часа могу лопаться и найти правильные кнопки. Что же делать? Тоже очень мало времени, надо скорее все кнопки перетыкать. Мне кажется, если бы я в реальной жизни перетыкала все кнопки. Фу! Я нашла кнопку. Фу! Жуть. Мы сделали это, мы спасли самолет. Это было очень сумасшедше. А этот дебил спит. Это было очень сумасшедший полет. Я просто хочу быть дома уже. Это сумасшедший полет. Я просто не могу. Я уже очень хочу быть дома. Теперь все это нам нужно сделать. Это найти экстренный телефон, чтобы мы могли позвонить на помощь. Валим. Звоним. Ля. О. А? Мой первый полет в жизни. Я полечу. Ту-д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 у. Лети, я теперь пилот. Иху! Ой, блин, кажется, я самолет сломала. Я же не специально. Ладно, все, я разбужу. Блин. Опять это чудо появилось. Чудо коричневое. Ну нет, он вернулся. Блин, Пенелопа. Откуда ты знаешь вообще мое имя, а? Чудо коричневое. Блин, такой. Я тебя угрохаю. Слышишь, сейчас ты сам пойдешь в загробный мир. Теперь он куда-то исчез. Победа. Ну ладно, ребят, мы будем тогда прощаться. Всем пока, до скорых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.